Заседание под руководством главы региона Юнузбека Явкурова было посвящено теме продовольственной безопасности региона и недопущения распространения контагиозных и инфекционных болезней животных. Как сообщили в своих докладах Михаил Хамхоев, в 2017 году специалистами ведомств исследовано почти 9 тысяч проб. На сегодняшний день республика благополучна по таким особо опасным заболеваниям, как яшур, сибирская язва, лептоспироз, МКАР, оспа-овец, нодулярно-узелковый дерматит, грипп у птиц. Своевременно проведенные превентивные меры по профилактике инфекционных болезней позволило к недопущению в республике возникновения и распространения инфекционных болезней в 2017 году. Республика условно благополучна по бруцеллезу, лейкозу и бешенству. В 2017 году было зарегистрировано 9 неблагополучных пунктов, из них слой номер 1 – это 2 пункта по бешенству. В неблагополучных пунктах были проведены ограничительные мероприятия, карантин, и проведены необходимые оздоровительные ветеринарно-санитарные мероприятия согласно инструкции по профилактике данных болезней. В ветеринарной службе республики в 2017 году были проведены следующие противоэпизоотические мероприятия. Это подвергнута вакцинация против сибирской язвы крупного рогатого скота 95 810 голов, мелкий рогатый скот 167 593 головы, лошадей 3584 голов. Руководитель регионального управления Россельхознадзора Джамалил Баркинхоев сообщил, что в 2017 году по итогам проверок продукции животного и растительного происхождения были выявлены случаи фальсификации. Как следствие, утилизировано 300 кг колбасных изделий, 150 кг, представляющих опасность для здоровья потребителей мяса и рыбы, 300 кг мяса птицы. В данном направлении 46 автотранспортных средств было задержано и возвращено обратно на место, откуда они выезжали. То бишь на территорию республики. То есть с некачественным товаром? Да. Так, хорошо. А если когда вы возвращаете, вы своих коллег там информируете? Обязательно. Мы сопровождение у ГИБДД до границы следующей сопровождаем их и передаем уже ГИБДД следующей границы, да, и сотрудникам ветеринарной службы и Россельхознадзора. И дальше уже действия они ведут. Нарушения в основном связаны с отсутствием ветеринарно-сопроводительных документов, являющихся нарушением статьи 13-15 Федерального закона о ветеринарии. В отношении виновных лиц составлены материалы об административных правонарушениях по статье 10.8 части 2 КоАП Российской Федерации. По мнению Юнузбека Явкурова, плановые и неплановые выездные проверки необходимо и далее проводить в образовательных и социальных учреждениях, продовольственных магазинах, пунктах общественного питания. На сегодняшний день, конечно, максимально надо взять с учетом той информации, которая поступает, надо максимально взять на контроль завозную продукцию на территории республики. И здесь я просил бы в протокол обязательно включить ежеквартальный или есть же там какой-то там отчет. Там, я думаю, что ежеквартально достаточно, что сделано. Потому что если мы говорим, что все нормально, а продукцию мы можем поймать на въезде, у нас там везде, насколько я помню, на въезде стоят ветеринары. Стоят у нас, да, Джамалил? Да, посты стоят. Это раз. И второе, на рынках при плановом обходе проверки. Посмотреть по отзывам населения, родственникам, других по качеству продукции питания. На это тоже обратил бы внимание. Много случаев в стране, когда, к счастью, у нас этого не было, но тем не менее в стране много случаев, когда такие вещи происходят. В ходе заседаний было установлено, что муниципальными образованиями региона приобретено 5 утилизационных санитарных печей, предназначенных для полного обезвреживания биологического материала. Однако установлена только одна. Глава Ингушетии Юнузбек Явкуров поручил ответственным лицам в срок до 15 марта обеспечить функционирование оставшихся печей. Михаил Танги, Хусейн Гаги, Висуп Хани, Рамзан Ахильгов, Новости 24.